трубку орать. Она меня спрашивает: Даша, а что вы там делаете? Зачем вы туда залезли? Я говорю: в смысле залезли? Мы тут сидим. И реально, знаете, ей втираю, что мы под лавочкой, и здесь ничего совершенно такого нет. Действительно, 10 часов вечера, мы под лавочкой, семечки щелкаем. Странно. Тут меня подруга одергивает и говорит: Даш, ты сказала не на лавочке, а под лавочкой. Я такая: чё? В смысле? Я как давай угораю. Я реально думала, что я говорю все правильно, доказывая маме, что тут ничего такого